Впервые бесплатную юридическую консультацию в прошлом году получили свыше 4000 граждан. Подобная акция повторится снова и длиться она будет в течение 3 дней. Юристы, нотариусы, адвокаты, специалисты Государственной регистрационной службы и сотрудники ЗАГСа окажут правовую помощь всем желающим гражданам. А для этого Министерством юстиции были созданы временные пункты по оказанию бесплатной юридической помощи. В этом году, я думаю, будет это количество увеличиться, потому что люди ждут эту акцию. Особенность в этом году является то, что мы подключили сюда уже представителей Государственной регистрационной службы, потому что очень много вопросов возникает в части земельного законодательства, паспортизации и по линии ЗАГСа. Также к нам присоединились некоторые общественные фонды, которые предоставили своих юристов для оказания этой консультационной помощи. И впервые к нам тоже присоединится институт омбудсмена, потому что от граждан часто поступают жалобы на действия тех или иных государственных органов. Эти временные пункты расположены в 3 местах по Чуйской области. В жилмассивах Акургой, Караджигате, на территории Орского рынка. Кроме того, параллельно бесплатную юридическую консультацию будут получать с завтрашнего дня и в Нарынской, Иссык-Кульской, Орской, Джалабадской и Баткенской областях. Пришло очень много народу, и я считаю, что, конечно, нужно такое помогать населению. Многие, конечно, в жилмассивах, многие не знают свои права, и то, что мы здесь консультируем, я думаю, что это им помогает. Что в основном обращаются вопросы по поводу земельных участков и по поводу того, что касается нотариусов. Вот. Если какие-то вопросы, конечно, мы их консультируем, а по документально мы уже отправляем к нам в офис. Стоит отметить, что Государственная регистрационная служба присоединилась к проведению акции впервые, а именно к ГРС у населения накопилось немало вопросов. К примеру, жительница жилмассива Акурго обращается за помощью во 2-й раз, и на этот раз ей все же удалось получить ответы на свои вопросы. Я мать-одиночка. Фамилию своего сына я оформила на себя, то есть Иманкулов Бакет. И отец тоже давала свою отчество. И хотела переоформить его фамилию на своего отца. Оказывается, не получается. Лучше оставить, как она есть. Это лучше, легче будет для себя и для него в будущем, оказывается. Вот решила оставить его фамилию, как она есть. Как отметили в Минюсте, подобные акции по возможности будут проводиться регулярно. Цель ее – помочь гражданам, чтобы они, как звучит в лозунге акции, знали свои права. Айзада Урумбаева, Нурдан Карыбеков, Пирамида.